Всем привет, ребят. Завтра часов 10. Сейчас у нас по времени 12 часов. Завтра мы будем делать в этой комнате ремонт. Сейчас я покажу всю эту комнату. Моя кровать, моя Максик. Вот кровать, это играет Таня. Вот телек там у нас. Xbox, кто не верит, сейчас могу показать. Вот здесь светится. Вот, короче. Занавески раскрывать. Второй кровати стою. Ладно, выложу в YouTube. Завтра начнем делать нашу перестановку. В 10:00 я начну уже снимать, как будем устанавливать. Короче. Всем пока.